дизайнеры на самом деле предлагают огромные вариации, как цветовые, так и формы, и а, как широкие линии плеча, так и абсолютно свободные бедра. поэтому четко, в принципе, тяжело сказать, что там будет в моде какой то, какой -то цвет. Но, дизайнеры предлагают коралловые оттенки, синие, а, много очень ярких цветов, яркие цветы, как зеленые, там, битые, разные какие-то а, песочные узоры. То есть вариаций очень много. И форма в основном Макси. Даже сейчас уже можно увидеть, в многих магазинах приезжают Макси. И это будет, действительно, не а, Также сочетание контрастных цветов. То есть буржуа, то есть Если еще год назад это было не актуально, то в этом сезоне это будет прям пиком. Пиком таким. А, вообще, конечно, самое главное не забывать о том, что человек важно выбирать то, что нужно